Меня зовут Зарина Пичук, у меня 15 лет стажа главным бухгалтером. Это стрессовая работа на Украине, это очень большой стресс. И пришел момент, когда я поняла, что вдруг я заметила собой, мне 48 лет. Я заметила, что у меня что-то проблема с концентрацией внимания, у меня растянулся почерк, я иногда путаю буквы, не так попадаю по клавишам. Я испугалась. Я испугалась и поняла, что мой мозг нуждается в помощи. Я пошла в аптеку, в одну, в другую. Говорю, вот мне нужно мозгу помочь. Давайте мне от вегетососудистой дистонии лекарства, какие-то психотропные. Я опять испугалась, потому что я знаю, что такое вегетососудистая дистония. Не хочу этого. И когда Ирина пригласила меня, скажем так, на первую лекцию, первое знакомство, я поняла, я познакомилась с продукцией ЛР. Плюс еще у меня был такой момент, я начала кашлять. 3 месяца у меня кашель. То есть какой-то странный кашель, температуры нет, ничего нет, а я кашляю все время как-то в самое неудобное время. Я пою в церкви, и то есть это очень, я солистка, очень важно. И тут я заметила, что петь я не могу, у меня просто сипнет голос, буквально минута 2, все, я не могу петь. И это для меня тоже была трагедия. Когда я услышала, мы с Алексеем познакомились, Алексей только начал рассказывать, я поняла, то есть мне не надо было уже уговаривать. У меня тут что я хочу, я сразу заказала Трендеж, мне не надо было убеждать. Я поняла, что мне это нужно. Я его пью уже, получается, 1,5 месяца, первый курс я заканчивала. За этот первый курс, что у меня? У меня прошел кашель, оказывается, это была щитовидка, еще сохла очень кожа, стала сохнуть. То есть за это время у меня ушел кашель, я опять пою. Оказывается, это моя щитовидка, что-то там был какой-то полип, была какая-то печальная история. То есть у меня это все ушло, без лечения, без ничего. Кожа моя восстановилась, и теперь опять молодец, умница, красавица. У меня был лишний вес, он еще присутствует. Я пошла на фиткиоз. Очень важен обмен веществ. И я поняла, занимаешься, можно просто умереть на тех тренажерах, а обмен, то есть этот внутренний, самый неприятный жир, он не уходит. Начав этот курс, я почувствовала, что первый результат, у меня стал уходить этот неприятный жир. А почему он стал уходить, я сегодня уже поняла, спасибо Виталию, который объяснил, что, оказывается, жир-то защищает мой организм от свободных радикалов. И когда я принимаю этот курс полноценно, особенно про баланс, я его оценила, сначала его недооценила, про баланс это чудесно. И я поняла, что мой организм стал освобождаться, он стал добровольно отдавать этот внутренний жир. В общем, я вам хочу сказать, что это качественная продукция. Может быть, с первого взгляда не очень дешево, но я считаю, я когда посчитала лекарства, больницы, операции, обследования, и я поняла, это нормальная цена. Можно это еще дешево. Это еще, да, это все хорошо.